Единственные часы, которые приходится ловить на распродажах. Раскупают их правда в прямом смысле за красоту. Оповещение, отслеживание плавания, яркий и сочный дисплей, дизайн, который цепляет как своей уникальностью, так и универсальностью. Эти часики выглядят ничуть не хуже, чем часы именитых брендов. И конечно, так как они light, они урезаны по максимуму. Но это с одной стороны. С другой, в них есть Always On Display. Они отлично считают пульс, 6-осевой акселерометр, 8 видов активности и безумное время автономной работы. Значки программ в оповещениях есть. Погоду показывают. Выглядят обалденно, и watchface'ов на них просто море. Вам они понравятся. Tube 612, всем привет, вы на канале Польза.нет. Здесь ценят ваше время, у меня обзоры без лишних слов. Подписывайтесь с лайком, читайте описание, чтобы участвовать в розыгрышах. 5 Mi Band'ов 5 серии разыгрываю ежемесячно 30 числа на стримах. Стримы сохраняю. А сегодня я расскажу вам максимально кратко об умных фитнес-часах Xiaomi Amazfit GTR Lite. Упаковка. Как всегда у Amazfit'ов, она шикарная. Черная из перфорированного картона. Такое ощущение, что они вам гаджет за $500 продают, а не часы до сотки. Вскрываем. Никаких посторонних запахов. Внутри море макулатуры, магнитная платформа для зарядки с неснимаемым кабелем, часы и все. Коробку можно без зазрения совести прямо пинать. Ничего с часами внутри не случится, упаковано знатно. Инструкция вам особо нужна не будет. Достаете часы, заряжаете, скачиваете на телефон программу Amazfit, подключаете часы, и они у вас сразу же обновляются. Русский язык, конечно же, на борту. Все на русском. И программа, и часы. Вес часов с ремешком 54 грамма. Часы отдельно весят 36 граммов. Ремешок быстросъемный, очень качественный. В продаже же сейчас море подобных ремешков. Застежка металлическая, ширина ремешка стандартна 22 мм. Тянется хорошо. Конечно же, он гипоаллергенный. По внешнему виду часиков они имеют классический вид с круглым экраном и диаметром 47 мм. Толщина часов всего 12 мм. С правой стороны циферблата две кнопки, верхняя навигационная и нижняя, назначаемая через меню. Материал исполнения у версии Lite 1 – алюминиевый сплав. Коцается при падении алюминька, конечно, моментально. Даже тестировать это не буду. Уже одни Amazfit Nexa я разбил, а у этой версии Lite в сети уже и так достаточно фоток результатов их падений. Экран не бьется, но часы царапаются. Gorilla Glass здесь, кстати, третьей версии. Нижняя часть часов из пластика, на ней находятся контакты для зарядной станции и оптический датчик для измерения пульса. Датчик стандартно использует метод фотоплетизмограммы, по-простому ППГ. Регистрирует кровяной поток при помощи источника света и светочувствительного элемента. В общем, как у любого Mi Band. У воздуха пульс часы считают, но редко. Супер редко, если их не снимать. При настройке приложения для того, чтобы вам приходили уведомления, даете программе все разрешения. Из Mi Fit, кстати, с легкостью вся статистика переносится в программу Amazfit. Программа перегружена различными данными, которые вы сами, если захотите, забьете в статистику, начиная от глюкозы и заканчивая показателями давления. Внутри программы все стандартно, ничего не поменялось. Бегло по проге. Watchface'ы, их просто море. Дисплей отличный, 1,39 дюйма, AMOLED, разрешение 454 на 454 точки, плотность пикселей 326 на дюйм. При желании можно выставить AOT, это Always On Display, время у вас будет постоянно на экране. Помимо основной программы Amazfit, есть много программ с watchface'ами, с которых можно их скачивать. Есть разблокировка экрана телефона вашим устройством, конкретно, как вы понимаете, этими часами. При входящем звонке можно сбрасывать его или выключать звук. Принимать с часов звонок нельзя. Уведомления приходят, но без смайлов. Чтобы появились смайлы, нужно перепрошить кастомной прошивкой, что делать я никогда не советую. Из важного, можно искать из программы часы и менять последовательность пунктов меню или убирать что-то из часов. В программе можно выставлять будильник, настраивать уведомления, напоминания о разминке. Конечно, можно смотреть данные по активности как в часах, так и в программе, но по мне эти часики не про спорт. Собственного GPS у них нет, и даже адекватный пульсометр здесь, я считаю, не решают. Если вы бежите с телефоном, логично, что часы берут данные с телефона по GPS, но это то еще удовольствие. Сон, вот по мне, часы считают просто отлично. Дневной сон часы также считают. Конечно же, есть активация экрана по повороту запястья с изменением скорости отклика. Внутри часов меню не лагает, отклик экрана отличный, свайп от основного экрана вниз — это режим ДНД, по-русски не беспокоить, или режим полета, как в телефоне. Блокировка, режим суперэкономии заряда, фонарик и изменение яркости экрана. Есть автоматическое изменение яркости экрана, но я это дело в часах не люблю. Вроде оно адекватно, но мне вот яркости мало, я ее всегда луплю на максимум. Свайп влево или вправо показывают пульс и шаги. Свайп вниз — состояние. Суммарная информация всего, что вы делали за
за день. Pay. Данные подсчета активности программы. Программа оценивает ваше отношение к спорту. Далее меню датчика пульса. Спорт с 8 видами активности, включая плавание. Дальше данные деятельности. Вся ваша активность находится в ней. Странно здесь, что часы подсчитывают при занятиях плаванием, начиная от тяги и заканчивая с Wolf, способ измерения эффективности плавания. А вот грибки отдельно я не вижу. Далее идет погода, управление музыкой, включая изменение громкости и возможность перелистывать треки. YouTube'ом тоже эта функция управляет. После этого уведомления, будильники, можете ставить их прямо с часов. Напоминания. Далее идет секундомер, обратный отсчет, поиск телефона. Следующее меню: изменение циферблатов, периода яркости экрана вплоть до 15 секунд, программирование нижней кнопки и настройка Always On Display. По автономности часов. Постоянно мучая эти часы 14 дней, а на минималках реально до 3 месяцев. Многозадачности в часах нет. Управление умным домом, как в Verge, нет. Со Стравой синхронизируются они автоматически. Плавания в открытой воде нет, вибрация по мне средней силы, но не факт, что они вас разбудят. Будильники можно устанавливать прямо с часов, смайлы показывают только с кастомными прошивками, выглядят как и обычные GTR, только легче. 42 мм версии нет. Разрешение экрана такой же, как у GTR обычных. Нет GPS, нет датчика давления, нет NFC, нет подсчета грибков и нет барометра. Заливать музыку в них нельзя, доступной памяти в них нет. Нет микрофона и нет динамика. Цена по ссылке в описании к видео в районе $80, плюс можно использовать купоны и кэшбэк. В общем, кто на что горазд, тот так и купит. Реально купите за 60, но это очень сложно и только 11 ноября. Резюмирую, советую тем, кто понимает, что эти часы не про спорт. Внешне в черном цвете они мне очень понравились. По мне, немного дороже можно купить часы поинтереснее. Обзор, на который вы можете посмотреть по ссылке в правом верхнем углу, там будет их несколько. Какие еще часы купить для обзора, пишем обязательно в комментариях. Читаем про несколько розыгрышей в описании. 30 число не за горами. Добавляемся в телеграм-канал со скидками. В прикрепленном комменте есть ссылка на него. Может быть, сделать стрим про топ-10 умных часов с объяснением, что для чего и как на пальцах. Если вам интересно, тоже пишем. Ставьте лайк за труды, спасибо за просмотр. Девайс сюда или нет, Польза.нет даст ответ. Добра и удачи вам, дорогие друзья.